Одна из строек города. Ой, как классно раскачивает ветром опалубку. К сожалению, наши строители, когда производят работы, не думают о безопасности. Самое страшное, что никто ее не может остановить сейчас. Теперь самое главное, чтобы не оборвались стропа. Слава богу, получилось упереть ее и положить. Слава богу, все закончилось хорошо в этот раз. Строители, будьте бдительны, пожалуйста, и контролируйте своих работников, когда они выполняют особенно работы на высоте и при таком ветре.